Знайомтесь, Олена Барновська, лікар отолярінголог. Працює у Печі дитячій міській поліклініці не так давно, але про специфіку лор захворювань у дітей різного віку знає абсолютно все. Сьогодні запитаємо її про найактуальніші в осінній період теми, з якими сюди приходять батьки. Зараз найбільш часто розпространений діагноз – це острі синусити. Тобто це виспалення придаточних пазух носа. Возникають в основному як осложнення після острих вірусних інфекцій, острых ринитов проявляются симптомами головной болью слизистогной из износа в некоторых случаях повышение температуры следует не пугаться раньше времени не путать синуситы с все-таки обычным банальным острым ринитом который тоже проходит свои стадии идет он как правило 7 дней развития этого заболевания. Проходит он в свои стадии. То есть на первые три дня это слизистая отделяемая, заложенность носа. Потом в последующем присоединяется флора. И отделяемая все-таки становится более слизистогнойным, густеет и потом проходит. И вот родители, когда видят там желтый-зеленый цвет выделения, они пугаются, потому что сразу у них Настороженность насчет гайморита. Все приходят, сразу говорят, у нас гайморит. Вот поэтому, ну, чтобы все-таки раньше времени не пугаться. Мы сначала тщательно обследуем, э, смотрим э, визуально э, переднюю риноскопию, так называемую проводим, направляем на рентгенографию придаточных пазух носа и, учитывая все, клинику, объективный осмотр и данное дополнительное э, исследование, ставим диагноз и Лечим. Тоже в зависимости от процесса, там катаральный, эксудативный, мы либо лечим амбулаторно у нас, антибактериальная терапия, пероральные препараты, либо амбулаторно-парентерально, мы колем антибиотики широкого спектра. И ну, если не справляемся, мы направляем в детскую областную больницу на стационарное лечение. Потому что такие заболевания, они чреваты осложнениями внутричерепными, внутриорбитальные осложнения, поэтому все-таки об этом надо помнить. Ну и не заниматься самолечением, все-таки лучше обратиться к врачу, чтобы мы посмотрели, выставили правильный диагноз и назначили лечение вовремя. Розберемось, насколько же серьезные ускладнения могут выникать у детей при острых синуситах. Инфекция по кровеносным сосудам, она распространяется дальше. То есть, если есть гнойный процесс, происходит сильное воспаление, потом вплоть до расплавления кости, и инфекция может попадать дальше в череп. То есть происходит, возникают менингиты, менингенцефалиты, абсцессы головного мозга, также внутриорбитальное осложнение – это флегмоны. Ну, то есть от реактивного отека глаз до флегмонной орбиты, ретробульварных абсцессов. Вот, поэтому, и потом уже приходится применять хирургическое лечение в таких случаях. Якую роль физиотерапевтических процедур при лор ликуванні? Да, это мы очень широко принимаем. Но ну, надо помнить о том, что физиотерапевтические процедуры не применяются при э, все-таки таких острых воспалениях. Мы назначаем физиотерапевтические процедуры уже когда острое воспаление снимаем, для того, чтобы быстрее восстанавливалось, улучшалось кровообращение в пораженных органах. Ну, все-таки более такое восстановительное. Уже когда э, такие сильные воспалительные явления стихают. Дехто вважает, что за для профилактики корыстно щодня полоскать ярлянку соляным розчином. Чи так це? Мы все-таки родителям не рекомендуем готовить э, самим какие-то солевые растворы, потому что можно не угадать с концентрацией получится гипертонический раствор. Он будет больше даже сушить э, и профилактики никакой не будет. Просто даже будет еще хуже. Какие-то появятся симптомы раздражения, покашливания. То же самое с йодом, вот когда сами начинают разводить йод, то же самое. Можно обжечь просто слизистую, и это еще будет хуже. Когда человек не больной, лучше не надо ничем полоскать, потому что у нас существует в организме, организм сам защищается. Есть у нас, вот если в носу есть реснички, которые но ну, есть так называемый мукоцеллярный клиренс, когда что-то попадает, реснички они э, колеблятся в сторону носоглотки, оно все само вымывается, то есть без конца промывать нос этого не надо, потому что вы вымываете все самые какие-то полезные микроорганизмы и повреждаете вот эти реснички наши защитные э, функции и будет еще хуже потом, нам сложнее будет потом добиться какого-то лечения. Тему здоров'я наших дітей продовжимо ще однією корисною консультацією від професійного логопеда Олени Макієнко. Олена Миколаївна, яка загальна картина щодо логопедичних проблем у дітей в нашому регіоні? Картина сейчас, к сожалению, такова, что тенденция возрастания патологии детей, выявления патологии у детей сейчас возрастает. Тем более патология с каждым годом становится все сложнее. Не хочется, конечно, говорить там плохих прогнозов, но все-таки мы родителям стараемся объяснять и будущим мамам объяснять, что нужно все-таки немножечко задуматься уже на данный момент о том, что будет происходить, как будет развиваться речь ребенка далее. В плане в статистики, если раньше примерно лет может быть 5 назад патология была куда проще то есть это были дислолии обычные механические там физиологические неважно то есть сейчас конечно идет более органическое поражение все-таки с центрального генеза то есть дизартрии задержки речевого развития заикания сейчас это имеет сейчас более все-таки пошло пик такой вот возрастания этой патологии проводится конечно же профилактика проводится работа коррекционная. Но на данный момент э, дислолии как диагноз мы уже практически не ставим. Мы ставим диагноз дезертрия, потому что э, псевдобульбарная, бульбарная она сейчас идет э, в основном. В процентном соотношении 100% обследуемых и 100%, допустим, вот если мы берем 100% обследуемых, то это будет где-то процентов 60, это будет э, выявленная речевая патология у детей. Э, из 60% ну, может быть... Э, в большей мере это все-таки занимает э, есть да, Где-то процентов, так вот, приличность, там, ну, из них где-то тоже где-то, примерно, 60-65 процентов, э, из э, патологий, которые не касательно э, все-таки интеллекта, поражения интеллекта. То есть дети интеллектуально сохранны. Расскажите причины вот этих всяких возрастов. Э, само собой причина, конечно, есть причины, которые все-таки это экология на данный момент. То есть тоже мы включаем это как в причину, довольно весомую поведение матери ее жизнь матери до беременности, не просто во время беременности, вот это тоже очень сказывается. То есть обычно да, мамы приходят и говорят, что я же во время беременности там не курила, не употребляла алкоголь, но она, допустим, там курила э, ранее или там более вела, э, скажем так, такой образ жизни, который все-таки на организм оставляет свой отпечаток, поэтому э, и тогда, когда э, женщина беременна, это, у нее действительно идут и некоторые процессы, которые могут вызвать Осложнения при беременности, которые влияют далее на развитие ребенка, в том числе его речевые центры. Все-таки натальная патология, то есть патология родов, и первые три года развития ребенка. Пока все-таки идет меланизация нервных окончаний, все-таки нервная система формируется. Вполне возможно, что бывают и такие проблемы, которые носят потом характер такого, как дезертрия, например. Дизартрия сама по себе это все-таки нарушение иннервации речевых центров из-за нарушения коры головного мозга. Попроще я вам объясню. То есть это состояние артикуляционного аппарата, когда ребенок не способен сортикулировать, произнести звук так, не из-за того, что у него неправильная постановка этого звука. Это просто потому, что он физически этого сделать не может. Это гипертонус мышц языка, например или гипотонус, то есть либо недостаточность все-таки развития мышц, либо все-таки слишком мышцы напряжены. Или же, допустим, там бедность мимики, то есть губы точно так же участвуют в артикуляции, как и язык, и зубы, строение артикуляционного аппарата тоже очень на это влияет то же самое зубной ряд, уздечки. То есть бывает очень много детей сейчас с укороченными уздечками. Некоторые подсекают в рот дома, некоторые, конечно же, дотягивают до 5 лет, потом идут подсекать уздечку, потому что ребенок не может произнести звуки, которые необходимы для того, чтобы язык был поднят к верхним зубам. Насколько действенна помощь логопеда? При дизертрии. Ну вот при нескольких каких-то делах. При дислолии, при дизартрии, симптомати... Если при условии, что родители занимаются точно так же, как и следует рекомендациям логопеда, занимаются, не бросают курс там, посредине, то убирается симптоматика полностью. То есть ребенок выходит в абсолютную норму. Но учитывая, что занятия длительны, не каждый родители, не каждый понимает, что это нужно довести до конца. Поэтому в этом тоже есть определенная проблема. Желательно это сделать до 5 лет, то есть ну, до 5 лет мы допускаем еще, в 5 лет этим нужно уже заняться. Заикание э, все-таки это более состояние, э, поэтому заикание мы купируем, э, все-таки именно самые э, вот обострения, когда проходит. Но все-таки для того, чтобы его полностью, э, скажем так, вылечить его, гарантии стопроцентной дать нельзя но при определенном поведении, при определенном режиме дня, то есть это все перестраивается полностью в режим дня, режим все-таки отношения ребенка к окружению и окружения к ребенку. Пока нервная система не окрепнет, это нужно будет делать все-таки судорожное состояние купируется, но нет факта того, что, то есть гарантии того, что заикание не возникнет снова. Но курс нужно желательно проходить э, примерно два раза в год, даже если все в порядке. А, при э, все-таки том, если родители замечают, что ребенок начинает запинаться, заикаться или говорить быстро, лучше все-таки пройти, проконсультироваться у логопеда, чтобы они знали и не запускали этот момент. Потому что заикание проще э, устранить, По гарячим слідам, чим, якщо, звісно, запущено. Годами. Пані Олена, бувають такі речі, я особисто спостерігала, коли батьки е, милуються тим, що їх дитина неправильно щось вимовляє, кажуть там, сю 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 ля, -ля, -ля" як це е, кумедно, а насправді, мабуть, така установка є не зовсім вірною. так? Любі, е, все таки искаження. произношения со стороны родителей являются неправильными. Ребенок должен слышать чистую, грамотную, красивую речь, потому что ребенок подражает своим родителям, подражает манере их общения, поэтому он должен слышать эталон тот, на который он будет стараться равняться. Если это касательно органических каких-то поражений, ну тогда да, это одно дело, это один вопрос. Но когда ребенок абсолютно, то есть его артикуляционный аппарат готов, ребенок сам абсолютно здоров, и, но ну, просто вот у него неправильно сформирована речевая привычка, это, конечно, все-таки, ну скажем, со стороны родителей, это ну, огромная ошибка. Потому что то, что умиляются родители, не скажет в будущем, что ребенок не будет от этого страдать, когда он станет взрослее. Приходят дети, которые там, говорят, да, у нас вот такое вот есть, там или смягченные звуки, или неправильные. Они бывают, обращаются сами, когда уже более там, лет 14, вот, они понимают, что что-то не так, и они приходят за помощью сами. Бывает и такое. Но в принципе с родителями всегда вот, говорим, особенно у нас обязательные консультации в 3 года мамы приходят э, в три года на профосмотр, и мы им всем говорим, что ребенок, пока у него формируется еще только э, речь, сама и ее э, грамотность речи, то все-таки желательно, чтобы ребенок слышал грамотную, красивую, четкую речь. Э, ну, хотя все-таки есть случаи, когда родители, ну, им это нравится, они считают, что там, это некая изюминка, но это уже, конечно... личне діло кожного. Ну, і як завжди, про профілактику цієї проблеми. Що потрібно робити батькам до того, як такі речі можуть виникнути? Профілактика речових патологій у нас такова. Розвиваємо річ, стимулюємо річ дитинка з самого раннього віку. Якщо у нас з'являється 8 місяців лепіт, його потрібно Стимулировать. С трех месяцев гуление войной является у всех и у детей с тяжелой патологией, которая потом и может перейти в алалию. Но родители должны говорить, общаться, и ребенок должен чувствовать э, потребность что-то сказать. Когда он подрастает, когда у него появляются слова первые слова, когда у него появляется первая фраза. Он не просто должен это сказать механически или спонтанно, в зависимости от какой-то ситуации. Он должен озвучивать просьбы, он должен обращать на себя внимание словесно. Если ребенок неправильно там произносит, это естественно, что он будет не говорить там многосложные слова, произносить как-то неправильно. Все-таки формировать слоговую структуру слова. Пускай ребенок повторяет по слогам, как получается, но по слогам он должен об этом повторять. Родители об этом забывают, к сожалению, очень часто. Они они довольствуются тем, что ребенок указывает пальцем, то есть указательный жест есть, все, вот он так просит, озвучивает свои просьбы. Потом они где-то года в три-четыре в приходят и говорят, что у меня ребенок, вот он говорит отдельные только слова или там словосочетания и все. Вот. То есть они сами больше в степени до этого доводят. Поэтому мы всегда стараемся объяснять, что э, не ждите этого заставляйте, стимулируйте, интересуйте, ну и развивайте словарный запас. Не просто читайте книжки, читать не ребенку неинтересно по большому счету. Он, это игровая деятельность у него ведущая, и он должен играть. Поиграйте с ним в эту сказку, дайте ему картинки, дайте ему игрушки, пускай он там что-то повоображает, он должен представлять себе, задавать вопросы относительно сказки, то есть развивать логику мышления, это тоже стимулирует и его речь в том числе. Поэтому это нужно делать обязательно. Облепиха кустарник до 3 метров высоты произрастает в посадках, лесопосадках, в парках, на дачах. Облепиха – лекарственное растение, очень ценно содержанием веществ. Это и микроэлементы, и витамины. Насчитывается около 200 активных веществ. Кроме того, облепиха, плоды облепихи содержат мононенасыщенные жирные кислоты. Что это такое? Это вещества, которые способствуют выведению из организма радионуклеидов и вредных токсических веществ. Это свойство облепихи применяется при заболеваниях, связанных с атеросклерозом, с ишемической болезнью сердца. Русское название облепихи можно объяснить видом самого растения. Ягоды просто облепливают ветку. Греческое, латинское название облепихи означает блестящий конь. Что это такое? Значит, древние грехи добавляли облепиху в корм лошадям, благодаря чему лошадь поправлялась, набирала вес и шерсть ее становилась блестящей. Поэтому и корни облепихи, латинские корни, это блестящий конь. Благодаря микроэлементам, таким как калий, магний, фосфор, железа. Облепиха применяется при очень различных заболеваниях. Это и простудные, и анемия, и противовоспалительные. Витамины, которые содержат облепиха, это такие как аскорбиновая кислота, витамины группы В, это витамины В1, В2, В6, витамины ПП, витамин А, витамин Е свойства аскорбиновой кислоты нам известны. Это противопростудное средство, кровоостанавливающее средство. Применяется при авитаминозах. В традиционной медицине используется еще масло облепихи. Масло облепихи можно приготовить в домашних условиях. После того, как вы отожмете плоды и отделите сок от жмыха. Жмых можно использовать, высушив его и залив теплым Оливковое масло можно использовать, кукурузное масло, теплым маслом подогреть масло до температуры 60 градусов и залить сухий, сухой шмых. После недели можно использовать масло. Дело в том, что в масло, приготовленное в домашних условиях, невозможно проконтролировать, какое количество веществ полезных масло экстрагировало из плодов, поэтому лучше использовать масло, покупая его в аптеке. Там оно проконтролировано, то есть имеет сертификат качества. Масло имеет противовоспалительное свойство. Его принимают при заболеваниях желудка, кишечника по одной чайной ложечке три раза в день. Наружное масло применяется при дерматитах, как ранозаживляющее противовоспалительное средство. После того, как вы обработаете рану антисептиком, вы можете капнуть пипеточкой несколько капель на салфетку и приложить к ране, после чего снимет облепиховое масло снимает воспаление и хорошо заживляет, то есть способствует регенерацию тканей. В дерматологии можно использовать отвар из плодов, листьев и коры облепихи. В косметологии используется масло, можно использовать в чистом виде, можно смешивать с другими маслами, имеет противовоспалительное действие, и разглаживает морщинки, кожу делает упругим э, и устраняет пигментные пятна. Сока облепихи используется при простудных заболеваниях, во время витаминозов для того, чтобы поднять сопротивляемость организма, повысить иммунитет, благодаря тому, что содержит очень много витаминов и микроэлементов, необходимых для поднятия иммунитета. Сок из плодов облепихи еще обладает желчегонным действием. Применяется при холециститах, гепатитах, применяется при калитах. Но учитывая содержание скорбиновой кислоты, очень осторожно нужно принимать людям с повышенной кислотностью желудка. Нельзя принимать сок из облепихи в период обострения желчекаменной болезни. Нельзя применять сока с облепихой людям из мочекаменной болезни в связи с тем, что он окисляет во время обострения желчекаменной болезни. Нельзя принимать ни масло, ни сок, ни отвар, ни чай с облепихи. Деткам можно принимать ванны, из листьев и коры облепихи, как заживляющее, противовоспалительное, можно даже успокаивающее действие. Кора и листья содержат серотенин, это гормон счастья, поэтому если вы будете принимать чай с облепихи, хотя бы раз в день настроение ваше поднимется. Сейчас в Кировограде период, вот осенний период, во время похолоданий некоторых кафе в меню включают чай с облепихи. Я считаю, что это очень полезно и правильно, поскольку иммунитет повышается, сопротивляемость организма повышается, и, естественно, мы будем здоровее, бодрее, веселее. Собирают плоды облепихи осенью, в начале октября, после созревания. Плоды снимаются с ветки легонько, специальными ножами или специальными вилками. После заморозки плоды в лепихе содержат большее количество витаминов и микроэлементов, нежели до заморозка. Хранить плоды лучше всего замороженными в морозильной камере можно перетирать с сахаром один к одному хранить уже в холодильнике можно делать варенье, доводить до кипения и тоже хранить в холодильнике замороженные плоды можно хранить до весны количество витаминов не уменьшается особенность аскорбиновой кислоты в плодах облепихи во время кипения она не разрушается из-за того что она не содержит фермента который разрушает аскорбиновую кислоту то есть вы можете кипятить облепиху при этом аскорбиновая кислота сохранится в таком же количестве. Ценные плоды облепихи еще для волос. Если волосы ломкие и сухие, можно использовать масло облепихи, втирая в кожу и волосы. Если волосы жирные, надо использовать сок облепихи. А если волосы нормальные, но вы хотите их укрепить, то используйте отвар из плодов из коры и из листьев облепихи. Если ежедневно выпивать стакан облепихового коктейля со сливками или с морсом, вы будете укреплять иммунитет, улучшать зрение, очищать печень, заниматься профилактикой язвенной болезни и рака. Не дадите коже сморщиться, словом, будете сохранять здоровье и поворачивать пять стрелки биологических часов.